Всем доброго времени суток. Значит, был на Газели Next у нас вот этот карданчик. И он очень сильно у нас при повороте, там при езде по мелким кочкам, он сильно тарахтел. То есть стук отдавался в сам руль. Он стоит у нас вот здесь, вот, внизу, и вот он вверху. Снимается очень-очень легко. Вот посмотрели видео в ютубе, что надо смазывать вот эти вот шлицы солидолом. И стук устраняется. Не знаем, что у нас получится. Вот взяли вот такую смазку. Продавцу объяснили. Что получится у нас, не знаю даже. Советовал вот это взять. Всем спасибо за просмотр. Всего доброго, до свидания.